Чё? Миша, открывай. Папа, давай руку. Все, не плачь, открывай. Давай. Да, что-то, говорит, не открывается. Открывалка, говорит, сломалась, не работает. Пап, у тебя, говорит, рука волшебная. Что-то там надо, говорит, ты своей рукой делаешь. Давай, ешь. Что, никак? Давай, открывай, давай. Никак? Да ладно, тебе не плачь. Ну, пап, скажи, открывай. Все. Не получается, вот, когда специально. Все, кажется, сейчас есть будет. Все мое, да? Миш, что нашел там? Миша! Миша! Ага. Это моя, говорит, еда. О, музыка, да? Выходи оттуда, все, закрывай. Миша! Миша, хватит. Миша, закрывай дверь, закрывай, выходи, хватит играть. Ай-яй-яй, нельзя. Выходи. Давай, доедай, Даш. Ты что, Дебаш, скажи привет. Сын, Миша. Да, это походка мы холодильник. Какой-то у нас хозяйственный мужик. Это все, говорит, да. Привет, бабушка. А вот тут наша Мишка. Эй, Мишка, дай-ка я с тобой по музыкальню. Все, уходить, давайте, хватит музыкальный.